Ой-ой-ой-ой-ой. Пускай тебя фура, сейчас даст. Смотри. Поехали, гоняем. Алексей, вот я тебе про это же говорил. Бать, блин. Вот это подписать не надо. Блядь! Ты чё, долбоёб, блядь? Надо знать либо не свою политику, которую мы проводим по технику, потому что та политика... Вот они. На, нахуй. О, Господи! Ебать чего. Ух ты, блядь, я твой рот, ёбаный пидорас, блядь. Ах, блядь. Ой, ёб, блядь! Сейчас ты отвернулась, прости, но я хочу к тебе назад, пойми. Я... Ух ты, ёб! Офигеть! Блядь. Продать маленький этот хозяин. Все, внутри охуенно, блядь. Ёбаный в рот. Блядь. Пизда. Тогда я мотор торможу. Давай, шеф, поехали бегом. Блядь, я так и знала. Его чуть нас не занесло. О, бля!
Ой, мамочка, милая, Сонечка, остановись. Ой, ой, ой. Нифига себе. О, тихо, стой! Ой. Ты чё, блядь, куда едешь-то, блядь? Да, блядь, 4 пива, что, блядь, чем? Нихуя, есть. Ёбаный свет! Пидорас, блядь! Ставил. И... Ну, я тебе сказал, что сделать. Ух ты, елки-палки, погоди, авария. Хрена себе. Лёш, улетел. Сейчас. Что пиздец? Пиздец. Что пиздец? Ой, мне-то сейчас попадет. Так. Да, грущу иногда, тогда я отключаюсь и перемещаюсь. Пускай тебя фура сейчас даст. Смотри. Поехали, гоняем. Алексей, вот я тебе про эту же аварию.
блядь! Ты чё, долбоёб, блядь? Она должна либо менять свою политику, которую она провела по технику, потому что та политика, О, Господи. Ух ты, блядь, я твой рот, ебаный пидорас, блядь. Ах, блядь. Ой, ёб, блядь. Как маленький один хозяин. Все, внутри охуенно, блядь. Ёбаный в рот. Блядь. Пизда.